движение имама Хусейна, алейхиссалама, школа имама Хусейна, алейхиссалама, которая является божественным путем, которая является продолжением путем нашего пророка. По сегодняшний день эта школа движется, школа имама Хусейна, алейхиссалама. И этот лозунг живет в наших сердцах. И мы знаем, что этот лозунг нарушает покой врагов ислама, нарушает покой врагов единства, нарушает покой врагов против человечества. И мы хотим сказать, что чтобы эти сердца вновь охватили страхом, потому что мы говорили этот лозунг, говорили, говорим и будем говорить. И этот наш лозунг сегодня «Лаббейк я Хусейн». Шахид Саид Али Хамнеи двигался этим лозунгом, жил этим лозунгом и еще больше возвысил знамя имама Хусейна, знамя ислама и еще больше возвысил знамя Всевышнего Аллаха.